Откуда у тебя? Красивая. Это подарок? Ты же слышал разговор наш с папой? Ты что-то понимаешь, но сказать не можешь, да? Ногу убери. Паша, убери, Паша. Алло. Убери. Извините, он болен. У него аутизм. Господи, как я устала. Видишь собственного сына. Такого. Такая каплеуха. Я смеялся, когда был счастлив. Улыбался, когда был любим. Я как мог был настоящим и просто хотел быть живым. Думал, я погружаюсь, оказалось, тону. Это глубина, только мне одному. Только мне одному это глубина. Я один, и она одна. Постарайся сделать из него мужчину. Нет. Я иногда тебе завидую. Тебе ведь не нужно париться, что папа спит с чужой мамой. Я любил. Мне было мало. Я был морем, наслаждаясь волной. А волна всегда в глубину ускользала. Вот и я, наконец, становлюсь глубиной. Думал, я погружаюсь, оказалось, тону. Это глубина. Только мне одно. Ты с ума сошел, идиот! Это глубина. Я один, и она одна. Ты реально больной? Ты не врубаешься, что тебя сюда тоже отправили? Я не хочу, чтобы люди Алексея знали, что я притворяюсь. Он никакой не дебил. И не идиот. Надоел уже, взял бы и признался. Я лучше побуду аутистом. Общаться я с тобой честно не хочу. Потому что ты сопляк и третий. Но почему ты думаешь, что сам умный? Вы когда-нибудь пробовали вот так же? Или вот так? Да не надо на меня так смотреть, виделися. Думал, я погружаюсь. Оказалось, тону. Это глубина. Только мне одному, только мне одному. Это глубина. Я один, и она одна. Как я тебе объясню, как мне на меня грусти? Ты как? Скучаешь по родителям? Ну, других же не будет. Скажи, а что ты делаешь в пятницу в 7 часов вечера? Я? Нет, бабушка твоя.